Педагог – это ваше призвание. Вам начертано это судьбой. Мы благодарны за ваши старания, что привили нам дух боевой. Вы вложили в нас душу и сердце, вы вложили терпение и труд. Обещаем, что ваши старания никуда просто так не уйдут. Мы пришли в этот колледж творить, вдохновляться, победы нести и с учебой справляться. Нам в этом пути нелегко, но мы знаем, что здесь всех нас ждут и по нам здесь скучают. Ведут нас в пути по этой дороге, конечно, любимые все педагоги. Они помогают узнать и понять, и веру в себя никогда не терять. Добром на добро отвечать им всегда, и не забывать ни за что никогда, как трудно нам было, но как мы старались, чтоб в жизни потом никогда не сдавались. Настал учебный Новый год, и снова сядем мы за парты, а также будем мы учиться с родными нашими учителями. Учитель в трудную минуту поддержит добрым словом нас, научит нас всему, чем сам владеет. Мы любим, уважаем вас. Вы повели нас по дороге знаний, отдав нам много силы и добра. А сколько приложили вы стараний, чтоб хорошо учились мы всегда. Мы гордо произносим каждый раз простых три слова. Это мой учитель. Поможет и поддержит нас, вы наших знаний покровитель. Вы знаете, любовь мы вашу не забудем, преданность и дружбу сбережем. И главный огонек, который в вас мы не потушим, ведь он нам очень нужен, он великодушен. Раздувая в нас пламя, мы безвоздушно стремимся наверх. Вы нам тем самым помогаете добиться высоких побед. Остались позади прошедшие года, а с ними трудности, все взлеты и падения. Но с нами остаются навсегда те истины, что вы привели первым. Гореть в профессии, но не сгорать. И пламя это бережно нести сквозь времена, людей и города. Кто знает, где расходятся пути? Не знаем, но на их пересечении вы не даете веру в лучшее терять. Полетом мысли и звездой вдохновения дорогу жизни продолжая освещать. Пускай мелодии успеха вас защищают в этом год. Гремя, отпуская аккорды счастья и звуки радости звучат.